этого проекта огромный потенциал. Мерин – настоящий красавчик. Срубим за него тонну бабла. Эта тачка намного круче, чем я думал. У меня проблема. Нас кто-то искал? Все можно было решить по-другому, но нет. Они врываются в мой дом, стреляют в меня, мучают мою девушку. Он должен был заплатить. Я тебя убью. Эксклюзивная премьера «Южный ветер» 23 января. Только на старт.